Очень важная тема нашего собрания касается наших легких, нашего дыхания. Люди недооценивают тех моментов, которые происходят у человека в легких. И обращают внимание в основном на те боли или болезни, которые являются иногда второстепенными. So people don't put so much attention on the things happening in your lungs, on the symptom in your lungs. They look on them like a secondary thing in comparison to the rest of the problems in the body. Дело в том, что почти все органы должны качественно получать кислород. The thing is that every organ of our body needs to get the oxygen. Все заботятся о том, чтобы брать какое-то питание, пить хорошую воду или соки или какие-то напитки, но никто не задумывается, как работают наши легкие и что нужно сделать для них, чтобы они давали качественный кислород и выполняли хорошо свои функции. So everyone cares a lot about what they eat, what they drink, about food and nutrition. No one thinks so much about the air and what our lungs do, that our lungs get quality air and quality oxygen. Очень много практик, которые говорят о том, что нужно правильно дышать. Как это правильно дышать, опять же, мало кто знает, что это такое. There's a lot of talking about how to breathe right, but very few people know how it is actually to breathe right and what is it, right kind of breath. Правильное дыхание – это когда человек дышит, фактически вдыхает через нос, нос задерживает какие-то элементы, очищает и уже воздух проходит в легкие, а выдыхает или ртом, или носом, это уже как бы второстепенно. So the right breathing is when you breathe in through your nose, so that the nose can cleanse the air for any kind of particles or anything else, and then the air is going to your lungs, and how you breathe it out through your nose or through your mouth, it's not as important. Дыхание у человека осуществляется не самими легкими. Что самое интересное, мало кто знает о том, что фактически дышит человек животом. Он нажимает на легкие, и вот это вот дыхание фактически перегородкой, она сдавливает на легкие, и человек дышит. So this action of breathing, it's actually not done by the lungs themselves. It's done by your stomach, by the muscle in your stomach which presses the lungs, so the lungs can intake the oxygen. Еще один факт, мало озвучиваемый, это то, что человек фактически в большинстве своих случаев умирает когда? Он умирает ночью. So there's another fact which very, very few people think about or care about, that the most people, when they die actually during the night. Человек умирает во сне. В основном, когда человек умирает во сне, заключение врачей о том, что болезнь в основном это сердечная болезнь, то есть какая-то сердечная недостаточность, недостаток кислорода. So when someone dies at night while they're asleep and the doctors they write their mortal conclusion, they usually write it's something with your heart. It was a heart problem, so a lack of oxygen, lack of air. На самом деле сердце, оно бы еще работало, но недостаток кислорода провоцирует сердечную недостаточность. So the heart itself, it could have worked for a long time, but it's the lack of the oxygen which provokes the failure of the heart.
Это означает, что человек днем он контролирует свое дыхание, а ночью недостаток работы мышечной, которая отвечает за работу легких, не позволяет легким дать тот объем кислорода, который нужен для жизнедеятельности организма. So while during the day a person can control the breathing process quite well, in the night it becomes a problem, and then the lack of the oxygen is that what either kills you or damages your body. Люди иногда занимаются лечением многих болезней, но в связи с тем, что их легкие не позволяют дать качественный кислород, все лечение фактически не имеет никакого смысла и никакого эффекта. So very often people would go with diseases, would try to cure the diseases, but that healing or that those medications, that cure, won't have so much effect because the lungs are so weakened, the lungs are dysfunctioning. То, что я вам буду в дальнейшем говорить, вы не найдете нигде, ни в какой литературе. Something I will tell you now, you won't find it anywhere in a literature, anywhere. Что нужно сделать, чтобы организм получал кислород? So what do you need to do so that the body gets the oxygen it needs? Первое, это нужно восстановить функции нашей кожи. First of all, we need to restore the functions of our skin. То, что мы здесь делаем, фактически у нас в академии, мы в течение месяца, я бы сказал, полностью заменяем кожу. So what we actually do here during the treatments in the academy, during 1 month, we basically change a skin of a human during the treatments. Те процедуры, которые мы здесь используем, они позволяют полностью в течение месяца срегенерировать нашей кожу. The procedures we execute, they allow us to regenerate the whole skin of the body during those 30 days. И кожа способна тоже давать кислород организму. And the skin is also, it can also give, and it does give oxygen to your body. И от 5 до 20% фактически эту функцию может взять на себя кожа. So the skin takes about 5 up to 20% of that functionality of intake of oxygen into the body. Поэтому смертность у людей, которые восстанавливают свою кожу, она уже будет меньше. So the mortality of patients or humans who has done something with the skin at all, it will be much less. Что еще можно сделать для того, чтобы кожа, например, дышала? Это стимулировать ее работу, почаще ходить в сауны, там у человека открываются поры, выходит пот, через эти поры потом организм берет кислород и дышит. Он нормально начинает работать и заменяет функции некоторых органов, таких, например, как почки, это выделительная функция, то есть потеет человек, и передача кислорода организму, это функция, которая тоже очень важна. So how can you stimulate in another way the functioning of your skin? Is, for example, go to sauna often, just as we do here, because then the pores in your skin, they do open, you sweat out, but you also take in oxygen and you stimulate the functioning of many other organs in the body, as your kidneys, for example, or any other organs. В народной медицине и в академической медицине используют очень часто методики для улучшения дыхания тем людям, которые перенесли операции. So in both folk medicine and normal traditional medicine, there are done different things to restore
the functional intake of oxygen for the patients who have been through some kind of surgical manipulations. И один из таких самых простых методов, который каждый человек может сделать у себя дома, это взять обычную бутылку с водой. So one of the simplest things anyone can do to help to restore those functions. You can do that at home. You can take the bottle with water И просто дышать. and just breathe. Это очень хорошая методика, когда легкие делают нагрузку. То есть мы даем нагрузку, мы усиливаем работу наших легких. So basically what we do, we blow the air into the bottle, and by that we exercise our lungs, because the pressure of the water makes our lungs to work much harder as under normal atmospheric pressure. Я считаю, этот метод, есть профессиональное оборудование, которое позволяет так делать, а это самое простое, и даже я считаю, что более эффективное даже. There are of course professional equipment which it's used in medicine for this purpose, but of my opinion this method is much more simpler and it's even more effective than those professional machines done for that. Эта нагрузка не очень большая на легкие, потому что давление здесь создается небольшое. Следующий этап для того, чтобы более сильнее улучшить работу легких, можно использовать обычные надувные шарики, которые обычно используют для детей или для каких-то украшений. So the first Надувая и сдувая их просто. И вот так вот. Вы все у нас в академии получаете в комплекте такие шарики, но обычно люди не хотят это делать здесь, увозят их домой, там передают их детям. Мы даем для того, чтобы вы получали здоровье, а не для того, чтобы оно лежало и потом вы увозили их с собой или оставляли их здесь как за ненадобностью. Это очень простые методы, которые вам, возможно, спасут даже вашу жизнь в дальнейшем. So basically, the second method to exercise the lungs is to blow up balloons up and down. It's the pressure with the balloons is bigger than the pressure in the bottle, so it's a more effective method. Unfortunately, many of our patients they always get those balloons in their packages when they arrive, but they don't do anything about them. Just take balloons back home and give it to their children. Очень много методик самого простого дыхания, когда человек может глубоко вздыхать и выдыхать. Есть много даже техник пения. Это тоже очень хорошие техники для того, чтобы разрабатывать легкие. So there are also other methods to how to exercise the lungs. For example, with the right breathing techniques, to breathe in deeply and breathe out, or even with singing. Singing is also a good way to exercise the lungs. В основном все техники, которые есть, они направлены на то, чтобы разработать выдыхательную функцию. All those techniques which exist, they basically are made to make the function of breathing out better. Мы надуваем шарик, мы дуем, в бутылку мы дуем. Техника пения мы выдыхаем в основном. Дыхание мы выдыхаем, но опять же и выдыхаем на одном уровне, можно сказать. So all those techniques, they are made with that purpose to make the function of breathing out better. Like for example, through the bottle with the water, you still blow it out. When the balloon, you blow it up with blowing it out. So even singing, you blow out. They're all made for this purpose. Поэтому во всех этих техниках есть один недостаток.
Мы должны еще разработать дыхательную функцию. То есть, если организм наш ночью, к примеру, будет самостоятельно вдыхать, то воздух уже и выйдет. Понятно, да? So there is one major disadvantage in all those techniques I've shown. It's exactly that you just train your blowing out part of breathing mechanism. But we also need to do something with the breathing in, as for example in the night when you, so that your body would breathe in much more effectively. Люди не задумываются, что именно в этом есть изюминка того, что нужно разработать именно то, чтобы организм получал кислород как можно больше, и чтобы эта функция работала. А эта функция в основном работа мышц живота, мышц органов, внутренних органов наших. Поэтому нужно их как-то разработать. So the core thing is to develop some kind of technique which will exercise your breathing in function, so that the muscles of your body would, of your stomach, I mean, would become more effective in the process of breathing in. Есть, опять же, очень простой метод, самый простой из тех, которые можно придумать, это обычный противогаз. So one of the most effective techniques for that is just to use a normal gas mask. В чем заключается изюминка в этой ситуации? Когда мы пользуемся противогазом, мы даем нагрузку в основном не на то, чтобы выдохнуть, а именно при вдыхании мы всасываем воздух через вот этот угольный фильтр. So what's so special about the gas mask? And that is that when you wear a gas mask, what you do mainly is probably is breathing in the air, because you have to suck it in through that filter of coal. Самого простого и в то же время самого эффективного метода просто не существует. Это изумительный метод, когда разрабатывается самая главная функция дыхательная у человека. So there is no method which is more simple and more effective than that, because this is almost like a perfect way to stimulate your breathing in function. Поэтому я рекомендую вот такие вот противогазы иметь каждому человеку для тренировки своих легких. So what I would recommend is for everyone to have a gas mask like this, just for exercising your lungs. Если люди имеют проблемы с легкими, то нужно начинать с бутылки, потом шарики, а потом уже противогаз. So if someone has problems with the lungs, what I would recommend is to start first of all with the bottle technique and water, then go over to the balloon, and then go over to the gas mask. Это очень сильные процедуры, и так как человек начинает работать с мышцами, точно так же человек начинает работать фактически с внутренними органами, которые отвечают за дыхание, и их тоже нельзя перенаправить, нельзя их насиловать. Нужно постепенно приучивать их к нагрузке. Поэтому начинайте с 5 минут и каждый день добавляйте по 5 минут дальше. So those are all those techniques are very, very effective for exercising your lungs. And just as when you exercise the muscles in the gym, you also have to start and go on very carefully here. So you can start with 5 minutes and go on to 10 minutes and of those exercises right away. So don't put so much pressure in your lungs right away. Поэтому независимо, я считаю, от заболевания, а если у людей есть хронические какие-то заболевания, то в любом случае нужно восстановить функцию легких. И действительно есть ученые, которые доказали о том, что само даже правильное дыхание иногда может вылечить большое количество неизлечимых болезней. So independently of what kind of disease you have, even if especially if those are chronic disease, the lungs must be given very, very careful attention to.
and there are even scientific works which show that some diseases can even be cured with just right breathing exercises. Поэтому я советую, каждый, конечно, выбирает свою дорогу и вправе выбирать свое лечение, или пить какие-то таблетки, или просто разработать свои легкие, или болеть всю жизнь, или заняться своим здоровьем, начиная с завтрашнего дня. So, of course, everyone has its own road, but I would recommend, instead of, I would very much recommend to exercise like this, and also to care for your body instead of just sitting on your ass and then drinking tablets or pills. То, что я вам показал противогазы, это и рассказал о легких, это только один этап, о котором я хотел сегодня рассказать. Второй этап – это их предназначение. Еще дополнительно будет у нас с завтрашнего дня процедура, которая можно назвать газовой камерой. So the first stage of this meeting, I told you about the function of the lungs and of the ways to exercise them. The second stage is that I wanted to inform you that from tomorrow on we will start a new procedure in our as a part of the therapy in our clinic. We call it for a gas chamber. Единственное отличие, что вход туда будет добровольный. So the only difference that the entry is voluntary. Поэтому мы разработали еще одну методику, о которой я хотел бы сейчас остановиться, потому что она абсолютно неизвестна для вас. Я считаю, что она очень полезна, и нужно перед тем, как что-то делать, знать, как это работает. So this is like a completely new methodic which we have developed here, which no one of you, of course, knows, which I want to pay closer attention to and tell you about it, since you're the ones who are going to do those procedures from now on. Давайте задумаемся о том, что фактически все северные народы и России, и Европы, и Америки, фактически Монголия и Китай, они жили в юртах. So let's think about one thing. Many of those old tribes, so to say, folks of the north, of both Europe, Asia, and America, just as well as in Mongolia and some parts of China, people have been living in those big tents, which we call for yurts. И что поражало многих ученых, которые приезжали исследовать эти народы, которые еще до сих пор живут по тем же традициям, в таких же условиях, это то, что их тело не имело фактически никаких, можно сказать, инфекций, и никаких проблем они не имели с кожей. So what has been amazing to many of the scientists who studied many of those folks and also tribes, that none of those people had any infectious problem or problems with their skin. Если даже эскимосы или северные народы наши тоже, они не мылись, даже можно сказать, годами, то их тело, их кожа давала аромат, а не, как обычно, если не помоется европеец, то уже через несколько дней его запах просто ощущает каждый на работе или в транспорте. So those Eskimos or those other tribes, even if they did not wash themselves
often it's just like maybe once or a couple of times a year they had a chance to wash themselves. So they didn't wash themselves often. It didn't give such a strong smell as if one of us, a European, would, for example, not shower for 2 or 3 days. Многие ученые, когда исследовали этот феномен, они обращали внимание на пищу, на быт, на состояние бактерий на коже, но они не обратили внимания на то, что они живут фактически и разжигают огонь в своем жилище. So what all those scientists who have studied those tribes paid attention to was like a nutrition, a state of their skin, or for the amount of bacteria on the quadrant inch of the skin, on things like that. But they never paid attention to the simple fact that all those people, they live in a structure, in a building, let's call it that way, which always have open fire in it. И я считаю, что именно дым, именно огонь, который они разжигали, является основным источником их здорового тела, здоровой кожи и отсутствия каких-либо инфекций на их коже. After my opinion, it's exactly that the fire and the smoke, which they have always been in near to, is the reason that they don't have any infections on their skin. Дело в том, что мы иногда недооцениваем такие мелочи, которые дают громадные результаты. Sometimes it's like that we disevaluate small details which can give very strong good results. Когда я наткнулся когда я искал в интернете по поисковому слову дымолечение, и я увидел статьи, которые действительно объясняли очень большую ценность этого явления. So when I've browsed the internet and I, for example, searched for something like smoke therapy, I've come over scientific papers which have explained the effects of that. Я даже наткнулся на патент, когда в 1943 году было запатентовано дымолечение и аппарат для обдымления больных. I even found information about the patent from 1943 where this smoke therapy and even a device for smoke therapy for treating people with smoke was registered. Эти аппараты были выпущены во время войны, и это было основное лечение в некоторых госпиталях военных против инфекций. So those devices have been produced during the World War II, and in some military hospitals they were the main means to fight infections. Оказалось, во всех случаях, когда использовался дым, раны заживлялись в несколько раз быстрее, чем при обычном лечении. And it turned out that when the smoke was used, the wounds of wounded people got healed 2 to 3 times faster than otherwise. В то время были проблемы со смертностью детей, которые заражались при инфекциях, которые попадали через пуповину. So at those times there was a problem with the infant mortality. So the infants got infection through your knob, you know, in the middle of your stomach. В то время when it was cut, yeah. В то время не было еще антибиотиков. At those time no antibiotic was existed.
И дым оказался очень эффективным средством при использовании дыма у тысячи новорожденных. Фактически они выживали и не получали никаких инфекций. So that kind of therapy, the smoke was used with infants, and all those infants, they survived and they didn't get any infections. Очень опасная инфекция для человека является такая, как стафилококк. И оказалось, что дым фактически чуть ли не единственное народное средство, которое очень эффективно борется с этим заболеванием, с этой инфекцией. So there is an infection, it's called Staphylococcus. It's a very severe one, and it turns out that the smoke is one of the most effective ways of the folk medicine to fight that infection. Поэтому, учитывая этот фактор, мы разработали методику, можно сказать, использования дыма в лечебных целях у себя в академии. So, considering that factor, we have developed a method to use smoke for curing in our academy. И думаю, что это даст свой очень большой плюс в общем лечении наших больных, независимо от их заболеваний. Это наше комплексное лечение фактически пополнилось еще одним дополнительным методом, который, я считаю, будет очень эффективным. So, independent of the diseases or sicknesses any of our patients have, I think it's going to be a very, very powerful, another very powerful tool into our complex therapy to методику, которая действует как эликсир молодости. Воспользовавшись ей, можно надолго продлить жизнь и бороться с большинством неизлечимых и даже генетических заболеваний. Без трансплантации регенерировать органы и системы, омолаживать организм и возвращать утраченные ранее функции. Появилась возможность подарить самое дорогое – здоровье и молодость себе и своим близким. Сенсационные новости. В Польше в Академии регенеративной медицины создали методику, которая действует как эликсир молодости. Воспользовавшись ей, можно надолго продлить жизнь и бороться с большинством неизлечимых и даже генетических заболеваний. Без трансплантации регенерировать органы и системы, омолаживать организм и возвращать утраченные ранее функции. Появилась возможность подарить самое дорогое – здоровье и молодость себе и своим близким. Сенсационные новости. В Польше в Академии регенеративной медицины создали методику, которая действует как эликсир молодости. Воспользовавшись ей, можно надолго продлить жизнь и бороться с большинством неизлечимых и даже генетических заболеваний. Без трансплантации регенерировать органы и системы, омолаживать организм и возвращать утраченные ранее функции. Появилась возможность подарить самое дорогое – здоровье и молодость себе и своим близким. Сенсационные новости. В Польше в Академии регенеративной медицины создали методику, которая действует как эликсир молодости. Воспользовавшись ей, можно надолго продлить жизнь и бороться с большинством неизлечимых и даже генетических заболеваний. Без трансплантации регенерировать органы и системы, омолаживать организм и возвращать утраченные ранее функции. Появилась возможность подарить самое дорогое – здоровье и молодость себе и своим близким. Сенсационные новости. В Польше в Академии регенеративной медицины создали методику, которая действует как эликсир молодости. Воспользовавшись ей, можно надолго продлить жизнь и бороться с большинством неизлечимых и даже генетических заболеваний. Без трансплантации регенерировать органы и системы, омолаживать организм и возвращать утраченные ранее функции. Появилась возможность подарить самое дорогое – здоровье и молодость себе и своим близким.
Сенсационные новости. В Польше в Академии регенеративной медицины создали методику, которая действует как эликсир молодости. Воспользовавшись ей, можно надолго продлить жизнь и бороться с большинством неизлечимых и даже генетических заболеваний. Без трансплантации регенерировать органы и системы, омолаживать организм и возвращать утраченные ранее функции. Появилась возможность подарить самое дорогое – здоровье и молодость себе и своим близким.